4 ноября 2024 года состоялось мощное открытие зимнего сезона. По прогнозам Яндекс.Погоды, первый снег с дождем в Волгограде мог пойти после 12 часов дня, а сам циклон пришел на 1 час раньше. В 11:30 в Волгограде разразилась настоящая метель. Видимость падала меньше 100 метров, ну а местами фиксировался мощный снегопад. Ребятки, у меня снег пошел. Не ожидал такого поворота. Офигеть, я не ожидал такого поворота, дорогие друзья. Я его ожидал где-то к 12 часов, а уже 10 часов. Точнее 11. Все, зимний сезон открыт, пацаны. Короче, у нас пошел уже снег хлопьями. Вот, ложится на землю, но пока тает. Местами вот метель такая фиксируется, но сегодня, по-моему, мы ожидаем усиления ветра. Некоторые у нас сайты предупреждают о порывах ветра от 24 до 27 метров в секунду. Будем ждать. Нас накрыла сейчас средняя метель. Ветер усиливается в порывах именно. У нас резко упала видимость. Вот, это сейчас на данный момент все, что видно. Вот там даже уже высоковольтный лэп не видно. Начинается формироваться, так понимаю, снежный покров. Очень даже быстро. О, там метет уже. Только начался первый снег, и начинается у вас сразу метель. Это просто жесть. Все. Начинает там метель настоящая. Вот что происходит. Заметает уже нашу улицу. И нижние тоже. Офигеть, чертов с два. Все. Двор начинает белеть. Поднялся порывистый ветер. Жесть. Он то усиливается, то он слабеет. То ли сейчас, возможно, будет, наверное, зимняя гроза. Снег продолжает идти. У нас уже установился первый снежный покров. Вот. Идет налипание мокрого снега на провода и на линии электропередач.
Куда-то кошка убежала, не знаю, но первый раз она видит снег. С двором пока у нас вот так все. Красота. Снег пошел очень огромными хлопьями. Вы только посмотрите, какие, насколько они огромные. Вот насколько они огромные. Они где-то больше, чем 2 сантиметра точно. Вы только... Ай! За шиворот залетает. Офигеть просто. И смотрите, этими же хлопьями начинается также формироваться быстро снежный покров. У меня на телефон упала огромная эта снежинка как раз. Камера залипла. Там просто уже настал бы снег налип. Просто жесть. Вот такие вот хлопья большие летят. Снег снова начинает усиливаться хлопьями. Видимо, сейчас составляет где-то уже 80 метров. Вот так это выглядит. Вот на заборе начинается налипание тоже мокрого снега. Несколько часов назад закончился снег. Он тает, на улице +2. Ну а еще стукнут морозы и возможно снова пойдет дождь со снегом. Яндекс Погоды показывает, что у нас идет дождь со снегом, но я его не вижу. Ворон просто летают остатки.